Если посчитать по снарядам, сегодня прилетело больше 40 снарядов в нашу сторону. В основном работало 120-й миномет, крупнокалиберные пулеметы, СПГ и работал с района аэропорта танк, 125-й калибр. В среднем каждый день это 5-6 атак пехотой на моей позиции. Я Летила, сидела летит. на диване, угу. и вдруг все горит, все летит. Газ, загорелся, э, бах, газ бах. горит. И, и все непонятно ничего. Потом еще бах. Ну, на, угол нам летело, Пришлось, на меня, да, на, на наша квартира, вот это на втором этаже, у соседей на четвертом, вообще прямое попадание. А это с какой стороны? Вот это, это моя квартира. Вот это не было ни в окон, ничего. Это просто муж и э, брат, они все вчера все сделали. А вот выше квартира, видите, угу. вот там вот перекрытие влетело, и там квартиры нет. Там нет ни мебели у людей, пожилые люди, больные. Вот представьте, как им дабы дискредитировать нас, э, настроить мирное население против нас, э, целенаправленно и специально били по городу. Может, все отлично знают, что там моих позиций нету и расположения моих войск тоже нету ни одной. То есть э, бьют специально по мирному населению, дабы настроить мирное население против Украины, против правительства, против сбройных сил. За добу, за оцю, що, що пройшла, значить, бо загиблих, поранених серед місцевих мешканців немає. Загальна кількість зруйнувань за ці дні власного помешкання це мається на увазі стара в власні будинки 144. Багато 8 пошкоджених багатоповерхівок і в них пошкоджено 22 квартири. Добре, що немає паніки, однак люди звичайно пригнічені. Їм набридлі військові дії. Вони прагнуть допомоги, вони хочуть, щоб більше не стріляли. Кожна людина, особливо люди похилого віку, вони плачуть, вони просять, щоб припинилася війна. Ми, ми робимо все можливе, щоб заспокоїти людей. До кожної людини ми шукаємо особистий підхід. Що стосується опалення. Опалення в квартирах нет температура на сия сегодня соответствует всем стандартам и нормам